Здесь, да? а, так, ну что, четвертая гонка состоялась детская. Она была, конечно, не столь многочисленной, но все-таки осень, погода, многие дети болеют, кто-то побоялся детей приводить. Поэтому, если, например, третья гонка была у нас 105 участников, то в этом году у нас получилось около 40 участников. Хотя тоже хорошо. То есть мы не стоим задачу перед собой такую, чтобы это сделать супермассовым. Тем не менее, мы стараемся, чтобы больше и больше дети приобщались и к спорту, и к здоровому образу жизни, и вообще как бы старались вот больше ездить на велосипедах, поскольку задача нашего велоклуба популяризировать велосипед, популяризировать велодвижение, и мы считаем, что мы таким образом фактически воспитываем свое будущее, своих будущих участников уже взрослых гонок и наших велопоходов и других мероприятий. То есть это вот наше подрастающее поколение. Хотя у нас есть, как бы и будут, вот в октябре будет и взрослая гонка и как бы для людей среднего возраста и старшего возраста поэтому мы охватываем людей от двух лет скажем от детей и до бесконечности